Добро пожаловать к нашему камину. Мы снова здесь продолжаем подводить итоги прошедшего года. Сегодня на очереди март, и о его событиях расскажем я, Григорий Втодий, и я, Виктория Малыхина. Здорово, что впереди еще столько выходных, и можно повспоминать прошлый год. Март – прекрасный месяц, в центральных городах воздух уже прогреется, ну а у нас фактически продолжается зима. Давайте посмотрим, чем этот месяц запомнился людям. Чем запомнился март в этом году? Даже не знаю. Мы сюда прилетели, ни отсюда, ни местные. Ой, март. Слушайте, март, наверное, 8 марта. Точно, праздник. Да. Вы поздравляли кого-нибудь? Ну, конечно, девушку свою. Я сама принимала участие в духовных гранях Алроса от образования Миринского районного управления и от Алмазика вместе с ребенком. И как у вас прошло мероприятие? Мероприятие прошло очень хорошо. Номера яркие, запоминающиеся. И вообще это одно из самых, мне кажется, масштабных событий нашего города и района в том числе. Духовные грани были. Ходили? Ходили, но только ходили на свое предприятие. Ну и расскажите, как событие? Мне очень понравилось. Я считаю, такие мероприятия надо проводить чаще, потому что это, во-первых, идет сплочение внутри организации и, по крайней мере, у нас в коллективе, открылась одна женщина, что может петь, допустим, очень красиво рассказывать стихи. Неспроста мы услышали ответы про духовные грани Алроса, ведь этот фестиваль компания возродила спустя 5 лет. Смотр-конкурс – это тот случай, когда после трудовой смены люди шли на сцену. Первопроходцами фестиваля в этом году стали авиаторы. Будто бы во Дворце культуры «Алмаз» приземлился самолет. А в нем оказались два ветерана Великой Отечественной, которые давно друг друга потеряли. Течет река бессмертного полка. А пока творчество набирало высоту, кое-какое предприятие алмазной индустрии отмечало солидный юбилей. 6 марта Нюрбинский ГОК праздновал день основания. На празднике чествовали ветеранов и лучших работников. А первый заместитель генерального директора Алроса Сергей Павленко отметил, что если бы ГОК был человеком, ему бы уже вручили знак «ветеран». Запасов здесь хватит на десятилетия вперед, а значит, вклад в развитие всего района будет только расти. От алмазных граней снова к граням таланта. Культурно-спортивный комплекс впервые провел конкурс «А ну-ка, девушки». Мероприятие доказало, в алмазной столице живут невероятно талантливые женщины, автослесари, геологи, воспитатели. Они выходили на сцену, пели, танцевали и даже собирали железные цветки. Победительницей стала преподаватель хореографии из Арылаха Анастасия Чуноева. Одна из участниц Мира Пономарева получила свою награду прямо в цехе уже после конкурса. И вот мало оказалось нашим девушкам одного такого состязания. Им подавай еще, поэтому сотрудница Вилюйской ГРЭ Юлия Симнова отправилась покорять Якутск. И не зря. Юлия завоевала титул Аар-Хотун на национальном конкурсе красоты и духовности Аар-Кудай. Юлия стала лучшей среди участниц возрастной категории от 31 до 41 года. Вместе с другими красавицами она продемонстрировала вечерний наряд, якутский костюм и шубу. Март был приятным и в плане строительных новостей. На проезде, что символично, строители заложили первую сваю под самый высокий жилой дом в городе – 16-этажку на 158 квартир. Это арендное жилье для работников Алроса. Обряд алгыс, разбитие шампанского о сваю – все было. Сдача намечена на декабрь этого года. Надеемся и верим в то, что у специалистов все получится. Двигаемся дальше. Ну какой же март без ячихи Марты? Парк «Живые алмазы Якутии» устроил день рождения для своей любимицы. Год назад ячонка выкормили из соски, а теперь она свободно гуляет по парку и радует гостей. В честь ее дня даже сделали бесплатный вход на 2 часа. Вот это по-семейному. И наш завершающий огонек. Самый вкусный и ароматный. 1000 порций ухи из чернышевской форели разлетелась на площади Ленина в Мирном за полчаса. В конце марта фестиваль «Чернышевская форель» собрал всех, кто ценит вкусную рыбу, хорошую компанию и секретный ингредиент – ложечку душевности. Бесплатно, вкусно, по-якутски щедро. Вот такой он был наш март в Алмазном крае. Год у камина продолжится и завтра обсудим апрель. Ну и вы вспоминаете, чем вам запомнился месяц 2025 года. Ждем ваши истории в комментариях в социальных сетях Алмазного края.
Ладно, пора идти уже доесть оливье окончательно, а то пропадет. Пропадает зря.